Всем привет. С вами Олег, соскучились по мне? Долго не было оценки ошибок, ладно, Катя будет делать оценку. Скажи что? Всем привет, с вами Катя Мамаева, и сегодня я будем с Олегом Камином оценку ошибок не только Миха. Привет, это я Миха. Первое видео. Это я Влад, я буду сейчас читать ошибки. Чтобы купить тортик, купите тортик. Ну, бесполезный совет. Windows 7 съел папку System 32, и поэтому сейчас будет сот. Нет! Почему вместо балаболки-говорилки реальный голос? Миху, давай оценку. Надо делать на балаболке и говорилке. Минус 1981 из 10. Ошибка, ошибки, ошибки. Памух. Вас Windows умрет через 3-2. Спустя переустановку. Фух, все хорошо. Сук. Ваш комп жив. Вот так тебе глупая. Продолжение следует. Нет, я больше не могу выносить это. Минус 85 из 10. Добро пожаловать во вторую серию смешных ошибок Windows с Михой. Поехали. Windows 10 хочет откатить вас до Windows 3.0. Разрешить? Ей-ей-ей-ей-ей-ей. Добро пожаловать в Windows 3.0. Там нельзя скачать папк, Dota 2 и Fortnite, так как они не поддерживаются. Ну ёбаный. Дай колу черри. Ахуй тебе. Эта часть вырезана за матюков. Распродажа 2019. Мы продаем новейшие беспроводные наушники Apple AirPods второго поколения, а в подарок Apple Watch iPhone XR. Купите. Тишо и Борас. Хочешь, чтобы я показал момент, где ты выдал псот перед тем, как я хотел купить AirPods? Объявление 2018. В видео продаются беспроводные наушники Apple AirPods с ценой 12 тысяч рублей. Купить? Ладно. Купить! Эта часть вырезана за матюков. Windows 3.0 хочет обновить вас до Windows Ambassador. Разрешить? Я нажму ОК. Добро пожаловать в Microsoft Windows Ambassador. Это супер-гипер охеренная, крутая система с обоями. Ура! Это конец серии, и Windows Ambassador нужно выдать псот. О, всем пока! Норм 7 из 10. Ну, на этом все, а когда будет четвертая серия? Будет 14 марта 2019 года в 15 часов по МСК. Ну все, всем пока.